Поэтому хотел бы начать сразу допрос, как принято в России, естественно, депутатов бывшей Государственной Думы. Вот в целом, мы потом разберем по пунктам, но в целом, какое ощущение вызвала эта статья вот у Ильи Пономарева? Ну, во-первых, конечно, ощущение элемента графомании в этом есть. То есть, мне кажется, что Владислав Юрьевич уже не первый раз хочет своими статьями показать, что он умнее всех, во всяком случае, начитаннее, ну и частично у него это получается. Потому что некоторых слов явно большинство представителей российской элиты, упомянутых в этой статье, действительно не слышало. Во-вторых, Сурков, конечно, человек очень тонко чувствующий русский язык, хотя он чеченец по национальности, но язык он ощущает очень тонко. И вот название этой статьи «Долгое государство в России». Долгое государство Путина, я прошу прощения. Да. Неважно. Долгое. Слово «долгое» в данном контексте явно это не что-то положительное. То есть самому Суркову оно явно надоело. Оно уже затянулось. У него вот эта вот каторга, эти галеры, которые он в свое время вложил, это выражение в уста. Он автор многих вождя. выражений Путина, да? Ну, что он же автор выражения «суверенная демократия», то есть там и так далее. Мне кажется, что вот он уже чувствует, что этот режим, эта власть, конечно, пересидела свой срок. И он пытается под это подвести какую-то идеологическую базу, пытаясь угадать, что хочет услышать этот самый пересидевший, перезревший вождь. Ну, в какой-то степени у него это получается, хотя последнее, что мне кажется, вот стоит про эту статью сказать, что в определенном смысле это такая явка с повинной. Я, мягко говоря, далек от мысли, что Россия стоит вот там за ростом, вот как там в этой статье написано, там популизма в разных странах, там, что вот эта вот волна, которая идет по всему миру и которая на самом деле вызвана банкротством очень многих западных элит, которые оторвались от народа и так далее, и объективные настроения, на которых Россия через свои каналы пропаганды пытается сыграть. Но в данном случае Сурков говорит, мы все. Мы, вы не верите? Вы думаете, что это ваши проблемы? Нет, но они же все равно, мы. они же на этом ездят все равно. То есть, как говорится, да. Чистосердечное признание это вину облегчает, а срок удлиняет. И мне кажется, это с ними и произойдет. Спалил всю контору перед прокурором, всю малину. Причем он сказал перед всеми прокурорами, он там столько всего перечислил. Да, там действительно много всего. Это, как в песне поется, ты зашихерила всю нашу малину и перо за это получай. Но он рассчитывает, наверное, на награду, на какое-то повышение, может быть, статус какой-то в кремлевской этой иерархии. Ну, скорее всего,